Не, не, буду нормально. То есть я буду, будем так говорить, отвечать на вопросы, да, или рассказывать с точки зрения рядового, да? То есть я не могу знать мотивов и побуждений э, тех, которые руководствовалось начальство, да? Вот, чисто взгляд рядового. Что вам рассказать про Иловайска? Про то, как вам а, удалось вырваться из а, Да, вот сказать... как вам... Хорошенечко. А, то есть мотивация была какая не мотивация, а предпосылки для выезда из Еловайска. Был слух о том, что захвачены полтора десятка российских десантников, да, вот, нашими ребятами, и договоренность о том, что в коридор, да, то есть обмен. Мы выходим, десантников освобождаем. Это то, что было у нас, будем так говорить, это не совсем официально, это слухи и сплетни, бытовавшие между рядовым составом. То есть выезжали мы выезжали мы раненько мы выезжали вот колонна двигалась опять же на... и были руководители колонны которые знали направление да рядовой состав рядовые водители направление не знали, да? идет колонна кто-то главный и так далее повернули не туда развернулись поехали туда все нормально вот за Иловайском не так уже далеко на подъезде к селу какая-то красное название не помню я -то даже только тут узнал название этого села колонна была. Краснопилем Не скажу. Надо по карте посмотреть и посмотрим. Только что, кстати, смотрел на GPS карту, но названия внимания не обратил. При подъезде к этому селу, в чистом поле, колонну обстреляли. Обстреляли сначала минометами, как казалось, да? А потом... А потом работали танки. Что паршиво, мы не видели, откуда ведется огонь, отвечали беспорядочно, мы не видели. Самое страшное, когда по тебе стреляют, а ты не видишь, что. Танки стреляли с закрытых позиций, слегка вкопанные были. Вот. И то есть, стреляли выборочно по крупным машинам. Я ехал на УАЗике, вот, экипажа там в отделении. В отделении вот. И УАЗику нам удалось прорваться и спрятаться среди домов вот этого села. Вот так. Все крупная техника почти была побита. Подходит. Вот. Значит, как если вот смотреть на это же село, да, с той стороны нашего движения, то с левой стороны оказалось там пару танков. Один копанный на обогорочке, один спрятался за обогорочком. Uh -huh. Немножко очухались, э да, ну я вообще РПшник, да, это э противотанковая такая штука забавная. Вот. То есть там уже под руководством Лермонта, когда мы определили, что это не наши танки, потому что слух обытовало море. И кто обстреливает, и откуда обстреливает, и если там наши, и если там не наши. То есть некоторым образом, с точки зрения родового связь между э, родами войск была э, очень короткая. Когда выяснилось, что это не наши танки, то, опять же, Лермонтов скомандовал, нас два человека, РПШника выделил, я и Бугор и мы два танка этих расстреляли. Один отделался танк легкими повреждениями, его даже возможно было завести, если был баллон с нажатым воздухом, по сверху 150, ну а второй расстреляли жестоко, БК у него взорвалось, башня сорвалась. Дальше была команда занять круговую оборону, да, захвачен был экипаж танков, это российские солдатики, пацаны, контрактники 20, 21, 22, 23 года, молодые ребята, которые рассказывали, что их туда привезли, они не видели, трейлеры и так далее. Богато их было? Ну, человек пять захватили танкистов. Вот. А потом, значит, в обход нашей позиции заехала пару БТР, мы считали, что пару, да, и начали тоже обстреливать, поджигать оставшиеся машины. Там сгорел и мой УАЗик. Личные вещи, боекомплект, ПРВР, такой красивый. А, там, пакеты, заряды КРПГшка называется. Вот. Но у нас с собой было. И мы решили с товарищем Брестом обойти, значит, эти БТРы. И... То есть сделали обходной маневр через овраг к лесу. В общем, один БТР сожгли, а второй захватили жильем. Жали экипаж. Было такое. Ну, у меня фотография есть на этом. Ну, среди нас не оказалось такого механика-водителя. Вот. Э, то есть БТР завести не удалось, тронуться с места. Его сожгли. При этом БТР тоже был раненый правую руку ногу. Пацан 21 года. Россиянин, при котором были все права. Да, Далее этому потоке. Ну, на этом, будем считать, активная часть моих боевых действий кончилась, да. Вот. А потом куда вы добрались? До а Мы ну, в селе возле одного из подбитых танков находились, да. Ну, там рассредоточились уже. Иногда пытались отвечать, иногда не пытались отвечать на огонь. Э, Керевництво наше командование вело переговоры э, с россиянами. Вот, я так такой вел. Чем закончилось, не знаю. Ну, а ближе к вечеру россияне, то есть... Обошли нашу позицию, пришли на переговоры, сказали, что мы окружены, что где-то так было правда. Вот, и предложили сдаться. Я с Брестом, парень, вот, из Запорожья сдаваться не хотели. Начальник это, вооружения тоже гал не захотел сдаваться. Ну и полтора десятка различных. Вот, ну, балочки спрятались. Вот, и по темноте начали уходить. Вот. Вот, мне повезло, или как, удача оказалась на нашей стороне, без там, мы ушли, мало поймали. Мы люди не квалифицированные, шли вопреки всякой военной логике, нам через встречающую кукурузу, посаженным полям, но мы проскочили. Mm -hmm. Что, насколько я знаю, сейчас выспаться совсем-таки немного. Здесь на этой базе находится еще один парень, вы его видите. Mm -hmm. Так, это в Кажут про 30, которым удалось прорваться, но часть из них там поранены в лекарнях, в Днепропетровске. действительно 30, чи это ну, не Понимаете, так? как я же сказал, что комментарии это будут с точки зрения рядового, да? Mm -hmm. Вот, я знаю, что раненые, которые ехали с нами, их пытались из Залавайского вывести два раза. До нашей поездки вечером, да, попали под обстрел, вернулись и ехали с нами. Вот раненых, может быть, это правильно было, их сдали, так сказать, в плен россиянам. Потому что на месте оказывать помощь медицинскую квалифицированно, ну, ни места, ни оборудования, деревня полтора-десятка, хат, то есть ничего. Разбитые машины, ну, вот. то есть элементарную, да. А квалифицированную, то есть ну, у меня там ранение, там рука прострелена, да. мина прошла, это запросто. Сегодня мы перевязываем. Такое можно. Ну это на движение не влияет. А если человек действительно там, а потом были люди обожженные. Ну, когда там стреляют по машине, это жут. люди пополам, люди обожженные. Ну, ковролы, кишки и прочее. Ну, то есть, нет. И, может быть, правильно решили отдать их сразу. Ну, все-таки медицина, Красный Крест, там не издевательств, ничего. Вот. Насчет вышедших 30, я не знаю. Вот я здесь нахожусь, может быть, на той базе у нас есть кто-то. Вот. Я, по-моему, тут второй. Брест должен подойти. Мы немножко разделились. поспорили пути отходов. Да? Ну, я добрался сегодня к 12 часам. Mm -hmm. Позавчера мы вышли. В 8 шли до 3. Потом спали в кукурузе. Потом снова в 8 вышли. В 3 часа до да, ночи я уже добрался. Вот, уже на нашей территории. В 5 часов утра. Yeah, И будут. Да. Ну, 12 я приїхав вже сюди. Mm. Угу. Веселий, здоровий. Що зараз робиться в самому Іловайську? Тобто, говорять про те, що його брали як Сталінград, так, там, кожну хату. Е, -е яка зараз ситуація в самому місті? Знаєте, як? Значить, батальйон входив в Іловайськ, так? Да? На той части, которая займав батальйон, було мінімальне сопротивление, да? Вот. Мы в школе поселились. По школе велся минометный обстрел. Часть гражданских помещений, то есть жилых, там частные домики вокруг этой трехэтажной школы, они уничтожены. Там нет воды, нет света, нет газа. Вот. Народ пытается искаловаться. Часть гражданского населения прячется в этой школе, да. Вот. Была попытка проштурмовать город дальше, да, мы заняли некоторую часть его сказать, до мостов, до переездов. Но попытка оказалась неудачной и, в частности, ну, по нашим, да, солдатским разговорам, это было из-за слабой связи между родами войск, да. То есть была обещана поддержка других батальонов, БТРовцев, там, танкистов, вот. Но ее не оказалось, то есть рота наша первая вошла в, в город, вот, напоролась на сильную оборону и вышла. Тогда было, по-моему, двое убитых много-много раненых. Два человека пропали без вести, ну потом оказались по кину. Вот так вот. Я не знаю, насколько там сравнение, кто как сравнивается с Сталинградом. Мы говорим, что там Сталинград, говорят, Не, что ну, говорят, там... что они. Да. они... Угу. Ну, так как Сталинград нет ничего. Все взяли попытка штурма оказалась неудачной, потом оказалось окружение. Ну, очень сильно на нервы давили там миномет на обстрел, особенно по ночам градовские. Ну, вот такой. А не Немножко неудачно, мне кажется, военная операция. То есть, в основном из-за отсутствия связи между разными родами войск и батальонами. Mm -hmm. да, давайте а, да, да. Кто, кроме батальона Донбас, кто э, брав, брав, извольняв намагався Иловайск? Ну, значит, я знаю, что это был батальон Днепро. Рядом с нами в батальон, батальон Днепро я видел. Я видел несколько бригад военных. По номерам сейчас не могу сказать. По-моему, 25-я еще какая-то. Вот, ну, это не играло существенной роли для меня. Да, есть наши солдаты есть, да, а батальоны, вот, вот те, кого я видел. Вот. Возможно, квартировали в другой части города, да? но батальон не просто с нами был, И военные рядом с нами на БТРах были, и были с СПГ э, стационарный противотанковый но такой безотказный, это был. Mm -hmm. вот. То есть я же еще раз повторю, я рассказываю с точки зрения абсолютно рядового, который не посвящен большие планы и не посвящен mm -hmm. точно. Расскажите мы же про зброю. Тобто грады, минометы. Да. И стрелять зброя, может быть, там не такой такой террористів Евана, так? Нет, значит, ну, очень хорошо на себя прочувствовали минометные обстрелы. Вот я теперь знаю, как вести Нина, которая лево-право, дальше, недолет, да? Которая по мне не знаю, я не пробовал. Грады гораздо хуже. Слышно залп, ну вот миномет можно определить, куда он попадет. А за градами гораздо хуже. Короткий свист и взрыв. Ну, лично от меня я, правда, хорошо спрятался в ТПшке электробудка такая кирпичная. Mm -hmm. вот в трех метрах и пяти было, было два взрыва. Вот моих товарища были ранены. Я вскочил удачно. Легкая головная боль и все. Град не поймешь, где он падает. И нас обстреливали довольно-таки регулярно. Тем более вот неудачно, несколько позиций была квартира квартированием. То есть одноэтажный микрорайончик, да? И трехэтажная школа берега. Красивая была школа. То есть, видно, издали. Хорошая цель. Вот так. От стрілкове вроження, стрілкове вооружение точно такое ж у нас. Тобто рота ходила в атаку, я було на прикриті на мосту. Автоматики, пулеметики, шмілі, мухи, все, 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 торішку, це все російське. А серед противників, кого ви побачили, окрім російських військових, так, крім так званих ДНРівців, тобто, жі дійсно там досі є там чеченці, дагестанці, про яких завжди не, не бачила. Я лічний відео російських воєнних. Вот, наспали на мной танки и вот, те два БТРа, которые ну, захватили, и, ну, все-таки спалили, да, с Это конкретно россияне. Документы с правами. Вот. А, кого-то не видел. Не судьба, может быть. Я же их всех не видел. <как> стреляет тогда оттуда. Очень трудно определить, кто стреляет. Или свистят одинаково. На вашу думку, чи можна довіряти наступного разу, якщо будуть говорити про знову ж таки коридор? Чи це вже? Знаєте, це вже так, все? Один раз да, на молоке на воду буде. Може більше кори... річні вставлять наші умови, да? Що будет случай нарушение да? коридора? Угу. Ну, я вірити не спав. Я і тоді не став вірити. Я не захотів здаватися, я уйшов. Реально сейчас вывезти украинские войска Заливайска полностью? Я пошел бы в атаку. В атаку? Спасибо.